Сатнам, друзья! С вами рубрика «Скорая помощь». И сегодня я вам покажу упражнение, которое поможет быстрее справиться с кашлем. Что мы будем делать? Садимся на колени пятки, заводим руки за спину в замок Венеры и наклоняемся вниз, касаясь лбом пола. Руки отводим как можно дальше, назад. В этом положении находимся с ровным глубоким дыханием 2 минуты. Такое положение хорошо помогает вывести слизь из бронхов и легких. Попробуйте, выполняйте его при кашле каждые 2 часа.